Итак, ребят, я вас всех приветствую. Кто присоединяется, напишите, пожалуйста, по качеству видео и звука. И музыка не глушит ли ваши нежные барабанные перепонки? Также всем, кто присоединяется, доброго времени суток. Сегодня вот такой вот интересный расклад. Тематика его была запланирована несколько месяцев назад, и именно на эту дату. Как ни странно, почему даже не знаю. Видимо, сейчас что-то будем для себя мы открывать. Добрый вечер. О, у нас уже в эфире какие-то присутствуют злые бабаи. У меня сыпется кое-что на столе. Так, всем все слышно. Это замечательно. Сейчас я определюсь, что за колода у нас сегодня будет. Таро Веретника точно в эфире. Итак, мальчики и девочки, для начала хочу вас всех поблагодарить за обратную связь, за ваши комментарии, и за дизлайки, и за лайки, и то, и другое нам в помощь. И особенно благодарю тех, кто мне пишет в личку насчет своих трансформаций, кто пишет с какими-то намерениями, да, ну, под текстом, это все я вижу. Но я сейчас благодарю именно тех, кто, ну, по сообщениям видно, да, что пришел человек и много чего для себя осознал при просмотре роликов. Вот это вот очень положительно и для вас, и, собственно говоря, меня радует. Я очень рада, что на моем канале есть люди, которые развивают себя, не стоят на месте, не сидят в положении жертвы. Прекрасно понимаю, что и крыс дофига, но без этого, сами понимаете, никуда, как бы, да? Тем более в таком деле. Сейчас, секунду, у нас здесь очень разные энергии сегодня. Вот, как бы. Вообще трэш какой-то, да угар. А давайте-ка мы вот так и сделаем. Да? Ребят, 4 варианта, определяйтесь. Ну, коль они все сюда лезут. Сделаем-ка мы, уважим каждую колоду. Так. Всех благодарю за хвалебные комментарии. Адекватную критику приветствую. Всех долбоебов шлю хуям. То есть адекватная критика по факту, ребятушки, по факту. Это всегда интересно. Ну а если просто высер какой-то эмоциональный, вы же знаете, укрою в ответочку. И причем от душински. А что вы молчите-то? Все карты не влазят. Сегодня экранчик у нас поменьше. Вот. Вот так вот. Итак, какую правду вы должны знать сейчас? Первый, второй, третий, четвертый. Послание будет от рода. Первый вариант. Второй, здесь больше разношерстной энергии. Боги, допустим, там, да, вот такого плана.
Третья тоже от рода, но более мягкая. Ну и четвертая H2 это у нас трэш да угар всегда. Итак, я надеюсь, вы определились. Вот так. В таком порядке и будем идти. Итак, начнем. Не на всю колоду каждый вариант, но какую правду вы должны знать сейчас. Первый вариант. Либо палки в колеса вам в очищение ставят, либо у ваших недоброжелателей не получается должным образом чистки совершить. Итак, первый вариант. Какая правда должна быть вами освещена? Все, что касается 4 углов, стабильности дома, недвижимости, стабильности вашего состояния. Здесь у вас идет очищение. Еще пока многие из вас не знают, куда вас это приведет. Кто-то совершил кардинальное решение, кардинальный шаг. Уехал из дома, переехал, сменил место жительства, город, страну, отношения, партнера. Принял для себя решение рожать, либо нет. Вот, понимаете, дружить, либо нет. Хотя там, если дружба, то очень много лет. Здесь кто-то взял свой дар. У кого-то даже было, давайте скажем так, посвящение, знания пришли какие-то. Я бы не сказала, что здесь становление. Нет, здесь только к потоку, может, подключился кто из вас. Избавились от десятки мечей. Это когда вы собой жертвовали ради чего-то, ради кого-то. Вы научились слышать различные энергии. То есть здесь из области Аллах един, для всех, все остальные религии это ложь. Здесь не для вас вариант. Я просто обозначаю границы. Поняли о чем? Здесь люди, которые, приходя в библиотеку, читают не только книги с красным переплетом. Намек, я думаю, услышали вы. Научились определять, кто, откуда, для чего на вас нападает, что предпринимают, что даже в башке своей задумали. Даже если они это еще не произнесли, здесь кто-то умеет считывать с определенного плана эту информацию, замыслы человека. И по темному... Здесь вы вышли из состояния самоограничений, когда вы себе что-то там надумывали, придумывали, да, что-то там долго размышляли над ситуацией, ничего не делали. Да, отношения с высшими силами у вас будут налаживаться. Вообще никаких... По вот этой карте здесь можно, знаете, кое-что было, проверять. Вообще все отлично. Исцеляете. Здесь исцеление рода даже идет через вас. Здесь какой-то квантовый скачок вот был у вас. Вот реально. Вот что вам нужно знать. Еще что. Маски с кого-то вы поздергивали. При этом стали самим собой. Крадники отсекли. Отсекли всех людей, которые у вас когда-либо что-либо воровали. Да, люди, причем мнили себя, знаете, такими победителями. Я всех победю. И тебя, и вот здесь, и вот всегда.
Внимание на ваш ментальный план, простраивайте то, что вам интересно. О, да, здесь, ребята, вы реально совершили квантовый скачок. Здесь повышение энергетических вибраций идет, если смотреть на в моменте вашего энергополя. Вам предки духи рода какую-то защиту офигезную дали. О. Будете действовать по справедливости, будете в шоколадке. А будете поганить кому-то что-то, получите звездюлей от своих же. Это я вам сразу могу сказать. Здесь или по кодексу, или вот вообще никак, особенно касаемо магии. Да и по жизни вообще. Так, сейчас уточним по кодексу. Что-то с прошлым решились вопросы. Так, полетели валькирии давать пропиздончика вашим недругам. О, у кого-то сердцем будут проблемы из вашего недоброжелателя. Не выдерживает обороты. Все, вы здесь, девочки и мальчики, здесь знаете что? Здесь я этим и буду завершать. Да, здесь по магии на вас нападали, ваши забирали по нижним чакрам на вас, через кладбище делалось. Король кубковый у нас в эфире, хотел победы, и в итоге алкаш ничем не доволен. Обращение к ведьмам, ведьма на него же херячит, чтобы он был с ней. Короче, нахрен с пляжа эти все драные истории. Здесь я завершаю для вас конкретно расклад тем, что кто-то из вас закрыл очень большой пласт родовой кармы. Все. Вот здесь вот закончилась. Какая-то война, битва, влияние каких-то людей на вас основательно завершено. Которые вас останавливали, мертвых по вашему следу пускали, не давали вам двигаться, продвижение не шло, понимаете? Все как будто сыпется, все, что не начну, не получается и тому подобное. Здесь вы вышли из-под влияния эгрегора. Кто-то для кого-то проиграется и так. А для кого-то не только с-под эгрегора. Здесь основательно так. Нормально зашли. Ход конем в шашках сделали, видать. И поставили вашего недоброжелателя в позицию буквы «Зю». Итак, переходим ко второму варианту. Ребят, по поводу музыки, я потом в сообществе, наверное, начну публиковать эти треки, чтобы вы тоже кайфанули, да, помедитировали и тому подобное. Так, второй вариант. Какую правду вы должны знать сейчас? Так, здесь борьба, вызов, для кого-то актуально, вам нужно идти на риск, вступать в перебранку, в дискуссии, в соперничество и прокачивать свою силу убеждения. На это вас толкают предки духи вашего рода, для вашего же роста, да, для вашего очищения, для вашего обнуления. И по справедливости это будет. Ребят, я этим могу закончить расклад, в принципе, по второму варианту. Здесь четко, конкретно. Вон выход, иди, уважаемый, уважаемая, пиздунько в эту сторону и отстаивай себя. Чего бы это ни касалось. Здесь нужно перебороть свой собственный страх, и тогда вы очиститесь. И вас в жопоньку вашу шикарную толкают предки духи вашего рода. Для того, чтобы вы изменили свою жизнь. Вот понимаете, вы рискнете и удивитесь, как вам поможет судьба. Уважение сыскать сможете, снискать, да, у людей. Особенно в социуме, вот с социумом вопросы.
Не знаю я, что здесь еще долаживать. Здесь вот, ну вот коротко. И пространство схлопнулось. Да ну нет, все. Для гармонии, для ясности вперед на риск. Ни шагу назад. Что если посанете, очканете, не сделаете, не совершите, наконец-то не победите это в себе? В болячки попадете. Вас будут класть на больничную койку, и на вас будут кидать магию для того, чтобы вы совершили свой переход. Девочки, здесь открытие своего YouTube-канала, здесь открытие вообще любой социальной сети, которая будет демонстрировать ваши умения, навыки и способности. А послание-то вы уже получали о том, что будете болеть, мать вашу, если будете сидеть на жопе ровно. Деградировать, да, уже хватит, короче говоря. Вперед! Вперед к своей значимости, к своим делам, к своей стабильности. Практически склад ума у вас имеется. Вы все можете просчитать, вычислить. Тем более вы этому обучались. Вы уже знаете, как и что вы хотите сделать. Будете сидеть на жопе ровно, к вам начнут притягиваться сразу болезни, потом деструктивные люди, которые захотят вас победить, переубедить, навязать свою волю вам и тому подобное. И смерти, потери, девятка мечей. Если будет здесь дальше даже смотреть бесполезно. Вы из этого всего, блядь, карабкались, и сейчас кто-то из вас сел на очко и такой: а что дальше? А что надо, да? А мне страшно. Да, блядь, всем, сука, страшно. Понятно вам? Будет еще страшнее, если не сделаете. Опять начнете новый виток одних и тех же проблем. Второй вариант здесь реально коротко и понятно. Хотите подарков от Вселенной? Хотите подарков от высших энергий, от высших сил, богов, божеств, тем более магического плана? Поставили цель и двигайтесь к ней. Идите на новые контакты. Идите, короче, вот все, что новое, это ваше. Все, второй вариант, здесь все ясно, понятно, и как бы здесь уже высшие силы прям, ну, доходчиво рассказали из всей колоды такими картами, ну, там в конце девятка мечей, это чтобы вы уже наверняка сделали выводы, куда вам точно надо, а куда не надо. Так, третий вариант. Я вас приветствую. Ой, здесь кто-то по энергиям, ну, такой мягенький, прям одуванчик волшебный. Итак, третий вариант. Какую правду вы должны знать сейчас? Сейчас все будет, пока слушаем музычку. Здесь настолько все понятно. Здесь настолько все разнопланово было. Сейчас я еще уточню, чтобы не быть голословной. О.
Да. Да-да-да, этим мы и завершим. Так. Были под влияниями вы, ваш бизнес, ваша стабильность, семья, да, вся ваша жизнь. Возрождение идет. Наполнение будет за счет человека, который вас любил. Здесь в большинстве проиграется для девочек, которые давно в одиночестве сидят. Здесь кое-какая быдлятинка, пожог кубковый, который якобы дарит свои чувства и ценит другие, но на самом деле, знаете, это так, ну, пошкубковый, это понимаете, да? С разбитым сердечком. По работке у мальчика пошел трындец, обращался к магу, сам использовал магию, пытался делать на вас вызовы и тому подобное. Здесь конкретная нахлобучка от предков духов рода и ваших, и его там, ну... Там пиздец. Послевкусие, знаете, такое, долгоиграющее, лет на 18. Этот мужик закрывал вам возможность встретить свою вторую половину. Эта ситуация обнулена. Здесь кто-то мог загадать первые варианты этот. У вас будут меняться энергии. Здесь кто-то покосил косой. И смерти тоже. Кого надо. Расставил приоритеты в своей жизни. И вот это для вас завершено. Влияние этого человека завершено. Его будут наказывать очень жестко. И здесь, но энергии здесь и сейчас не о нем. Не о нем. Здесь десятка мечей, если кому интересно. Во что бы ни вкладывался, как бы ни старался, как бы ни надеялся, а вот завтра повезет, а вот. А вот и хрен там. Пускай теперь посидит в этой заднице, в которую загнал вас. Здесь, девочки, встреча человека, вы императрица для этого человека будете. Для кого-то проиграется что? Переезд за границу будет. Однозначно. Во всяком случае, путешествие однозначно, точно. Вот это точно будет. Здесь такой момент, что идет сразу как просвет. Поэтому смотрите, кто... То есть, понимаете, не первый встречный ваш суженый. То есть здесь еще смотреть вам нужно очень внимательно. Кого к вам подкинут в пространство. Потому что король-то кубковый. А это не особо, понимаете, здесь по энергиям, а вы императрица. Но как бы куда? Да, как бы куда? Но, во всяком случае, потренироваться можно. В каком аспекте? Походить на свиданки. Пообщаться. Развеять себя. Понимаете, в этом аспекте. Давайте, король кубковый, ты кто? А вы королева мечей, да. У него совесть есть, это однозначно, у этого человека. Лавировать психикой, ситуациями тоже умеет. Других людей. Стабильный человек. Не боится принимать решений. Постоянно в частых движениях. Связь с родом у него обалденная. Он в потоке, если хотите. Была у него своя ситуация, жизненная история. Есть... Короче, смотрите внимательно. Здесь для кого-то из вас проиграется тот аспект, кому-то хватит короля кубкового из вас, девочки. Понимаете? Потому что здесь десятка кубков, влюбленный жрец и королева пентаклей. Здесь женщина выходит на новый статус. Все. Мать, жена, официально. Здесь будет официальное оформление вплоть до... И тут же справедливость между влюбленными и жрецом, вплоть до венчания у кого-то будет. Здесь вас пытались ограничить, но это все по справедливости убирается. Здесь выполнение какого плана? Изменение энергии. Понимаете? Вы долго сидели в умеренности. Вы что-то осознавали.
что-то прорабатывали, чистили. Все, теперь вот эта ситуация меняется вам в плюс. И тут же мне показывают, понимаете, за этого мужика... Сейчас, секундос. Второго веретника. Господа, товарищи, я вас поздравляю. Возможно, здесь может быть проигрываться у вас практик. Почему? Потому что закрыта о нем информация, слишком много фигурных карт на человека. Либо человек слишком может быть разным, понимаете? Либо он шут, блядь, в клоун, ну, в цирке, дюсалей, если бы, то хотя бы еще как-то интересно это будет. Но это маловероятно. Здесь человек закрыт. Девочки, закрыто высшими силами. Информация. Возможно, мужик сейчас в трансформации находится. А возможно, здесь... Здесь знаете, как интересно? Вот два потока идет. А возможно, показывают вашего бывшего, который будет трансформировать себя и будет вам предлагать какие-то совместные вот эти вот лямур-тужур, но только потому, что здесь выгребон пошел. А здесь человека нагнуло. И он попытается скрыть свою истинную личину, поняли? То есть тут еще вот с колеса фортуны началось, понимаете? Куда крутанет, и каждый из вас волен выбирать то, что он выберет. Смотрите, да, здесь еще все-таки второй аспект есть, хорошие мои. Смотрите, не в самоограничение себя не посадите с помощью этого человека. Даже если это и новый, возможно, сценарий будет тот же, понимаете, в отношениях. Короче говоря, выстраивайте отношения с противоположным полом, ну, с умом. Давайте я вам так скажу. С умом. Итак, четвертый вариант. Он же капитан очевидность, второй веретника. Сегодня у нас будет завершать это все. То есть, девочки, да, по третьему варианту, смотрите, там может быть проверка через бывшего. Ну, если оно там доползет каким-то образом, там, знаете, или обосрется раз 30, блядь, прежде чем там вам, я не знаю, сообщение написать. Но здесь человек, который на вас, ну, магичил. Здесь мужик неуверенный в себе, если о бывшем ситуации. Потому что очко играет быть мужиком, понимаете? Отказа боится. Боится, потому что знает, что отлетело по справедливости. Он в курсе, если вас это интересует, он в курсе, что его гнет за отношение к вам. И там уже каждый из вас разбирайтесь, пожалуйста. Возможно, ему какой-то практик выдал информацию, что вот-вот вы должны встретить достойного партнера, и он попытается под новыми энергиями, понимаете, свою старую шарманку подзагрузить в ваше пространство. То есть, тоже так. Итак, четвертый вариант. Какая правда нужна сейчас вам? Так. Какая-то падла вам делала подлость, а теперь эта падла стала узником этой же белиберды. Прощения не попросила и получила приговор. Теперь просит, возможно, у высших сил. А высшие силы говорят, да нет, приговор уже составлен, печати мокрые как бы тоже стоят. Ну, бумага уже отпечатана. Все, пошла дальше по инстанциям. А вы получили об этом известие, либо еще получите. Человек болеет. Из-за плодов и своих деяний со скрытым умыслом.
Волю вам ломал, теперь сам со сломленной волей. Здесь товарищ, бегающий по церквям. Да, здесь расплата, отомщение. Здесь прямо отомщение пошло вашему недоброжелателю. Возможно, у своего ангела-хранителя сострадание выпрашивает. Пусть мои враги будут наказаны. А ну-ка. Ангел-хранитель. Смотрите, человек бегает в храм и просит, возможно, сам, да, на словах, без храма. Ну, храмы здесь присутствуют. Побежал. Залопотел ножищами, блядь, по асфальту. Он обращается к своему ангелу-хранителю, но ангела-хранителя там нет. Там есть кое-какой другой ангел и говорит: да нет, милая, ты теперь или милая будешь по пути идти, на котором будут сыпаться твои иллюзии и общение со своим ангелом-хранителем. Ты теперь должен заработать или должна. Слишком много выпрашивал у сил, у темных, у светлых. И здесь человек своими деяниями начал накладывать карму на свое будущее поколение. Если такого у него нет, допустим, ну вот нет у мужика или у женщины, да, детей, здесь было влияние на других детей, благодаря его деяниям, магическим и не только магическим. Поняли, да? Здесь не ангел-хранитель рядом с ним, там другое создание стоит. Теперь говорит: накажи, покарай моих врагов. Да, конечно, иногда смотришь, иногда смешно, иногда, блядь, вспоминаешь фразу, знаете, трудно жить без пистолета, честное слово. Лицемерный человек лицемерит даже перед силами, а ему силы за это. А-та-та, голову с плеч тебе за твою надменность. Здесь король, здесь мужик. И здесь мужик, который неверное учение доносил. Может быть практиком, который обучал людей. А возможно, здесь человек, который элементарно был, допустим, руководителем он был, да, по жизни, там, неважно в какой компании, в какой отрасли. Но при этом он, допустим, заставлял или подставлял своих рабочих, да, или заставлял выполнять неблаговидные действия. Знаете, ему по приколу было, типа, я управляю судьбами, блядь. Ну вот, понимаете, вот это вот дегенератство просто-напросто. Вот здесь за это гнут. Перебросить хотел это на кого-то. Очиститься хотел, а ему говорят: стоямба. Ты хочешь очищения? Окей, отработай долги. А не хочется, не хочется. А высшие силы ему предупреждения давали и так основательно, знаете, уже как бы, ну, напрямую. Да, за твои договора говорят. Мы тебя научим быть истинно духовным. Был человек наставником для кого-то. Здесь мужик, который мог заниматься магией по наставлению какого-то практика. То есть, если кто-то из вас думает: ой, да он не мог, да это какая, допустим, там девочки, вот, за тех же бывших, да, элемент, просто проще всего объяснить.
Да он не мог, да это его мать, да это какая-то шкура, которая его увела по магии. Знаете что? Это он делал, это он мог, и это он еще и с этими шкурами в сговоре против вас был. И сплетни разносил в каждый угол, куда бы, блядь, его рожа не тыкнулась, потому что нужно себя обелить. Потому что на фоне вас он ничтожество, понимаете? И да, его магия понесла влияние, пошли на будущее поколение. Здесь довыебывались два мужика. Да, предки духи рода говорят, что здесь мужик, девочки, здесь мужик просто дерьмо и понос изо рта о вас лилось, понимаете? Вы и шлюха, вы и ведьма, вы, блядь, и такая, и сякая. Да чё-то, походу, лучше вас да не нашел, понимаете? Никак. Не фартит. Лжец, блядь. Фу. В зависимостях сам сидит, говорит, жизнь у меня будет хорошая, я на погост побежал, подселенцев нахватал, блядь, кого надо, по чему следу надо пустил, а сам в нищету бах, блядь. Чужие проблемы на себя накинул, защиты выставлял, а защит у него нет, не тех он вызвал на свои защиты. Что такое не тех вызвал? Давайте я вам объясню. Элементарный пример, чтобы было понятно всем. Чисто гипотетически, чтобы вы меня поняли правильно. У вас в кармане 10 рублей. Ну вот запас вашей энергии 10 рублей. Это не есть плохо, это не есть хорошо. Бывает по-разному. Когда человек только начинает поднимать себя по вибрациям, все начинают с 10 рублей, да? Давайте так скажем. И такой появляется на погост и говорит, а защиту мне на 1 000 000 дайте. Там не дураки сидят, они такие, окей, мы 10 твою берем, а остальное, разницу, блядь, мы возьмем кое-как иначе. И он такой с погоста, я под защитами, блядь. Понимаете? И юморинка, да? Власти хочу исцелиться, хочу, я жадная падла, колдую как хочу, блядь. О, я здесь мужик мог уверовать в то, что он пророк. Я выше других, у меня есть сила. А сердечная чакра чё пробита, блядь? Ты ж сильный пророк, ёпта. Чё такое? Чё сердечко? Не справляется, да? Неупокоенных нацеплял на себя, блядь. Дары судьбы унес, говорит, с погос. Обереги, говорит, у меня есть обереги, а там стая неупокоенных душ валят. Не, я базару ноль, ребят, блядь, обереги, конечно. Если хотите, пусть это будет оберег. У некоторых практиков так и работает. Реально оберегами идут, но не у этого. Молюсь, помощи прошу у высших сил. Ой, здесь работа многих людей против этого человека. Здесь, знаете что? Здесь персонаж-то суициднуться уже планирует. Ну, подумывает, как минимум. Я для удачи пожертвую чем угодно. Ах ты мразь, блядь, хуева. Знаете что, девочки и мальчики? Здесь человек, которого будут трахать очень долго и очень жестко. Здесь человек, который ради собственной удачи готов отравить не просто вам жизнь, а отдать своего даже ребенка в уплату. Услышали, да? И ему срано будет. Пойдет он на это осознанно. Потому что его прижмут уже основательно.
Его заставят отречься от всех его, блядь, планов. Он слишком много о себе возомнил того, чего просто нет. Это пустое. Создание ничем не наполнено. Его закроют, его заставят отречься от всего, на что у него сейчас планы. Здесь очень долго будет определенная стая созданий возле него находиться. Возможно, потом будет каяться, но дело в том, что с психикой у человека не лады, и лады они там уже не будут. Потому что, ну, я вам серьезно говорю, вот представьте, что вам нужно выгрести помойную яму эдак гектар на 300 гектаров, блядь. Площадь посчитайте сами. Кому интересно, гребитесь, блядь, чистите такое. Ну, делать вам нехер на это жизнь тратить. Вперед на баррикады, я не против. Но здесь, я вам озвучила, здесь гондон, которого прижмут еще больше, гондольеро. И надо будет, то он и своих детей пустит в расход. Вот как-то так. Сегодня, какую правду вы должны знать сейчас. Вы знаете, здесь, если взять все 4 варианта, можно сделать вывод, что вы идете вверх, какая-то мразь, не обязательно это бывшие, свекрови, там, это любые люди, которые вам вредили, поняли? А они опускаются ко дну. И, естественно, что им надо? Хлебать-то свое дерьмо, неохота, которое натворили. Нужно уцепиться за вас. За того, с кого качали, и качали ресурсы, здоровье, энергию, возможность родить, блядь, деньги, способности, удачу и т.д. и т.п. На вас скидывали, стяги делали, всякую белиберду о вас поносили своей поганой хавальницей. И в итоге будут прибегать и рассказывать: «Эй, помоги!» или «Прости!» За кого уцепятся, будут вас опускать опять. Знаете почему? Потому что злость за то, что вы их победили. И еще они будут рассказывать, что у них все хорошо, дабы вы не узнали о том, как их, ну, имеют. Вот так-то. Будут, знаете, кураж и эпатаж на себя наводить. Вот так-то. По 4-му варианту здесь и практик отгреб, блядь. И тот, кто решил практиком стать. Какая мерзость, девочки. Это вот бывшие мужики, которые, возможно, посмотрели на вас, думают: ой, и я магом буду. Ха-ха. Ну, давай. Беги, Форест, беги. Итак, господа товарищи. Всех благодарю за внимание, всем осознанным добра этого мира, а всякой херне да воздастся по их заслугам от тех, к кому они обращались. Всем пока-пока.